смотреть на небо и молиться Богу. И долго перед вечером бродить, чтобы утомить ненужную тревогу. Зашуршат во враге лопухи, и никнет гроздь рябины желто-красной. Слагаю я веселые стихи о жизни тленной, тленной и прекрасной. Я возвращаюсь, лижет мне ладонь душистый кот, улыбки хмельники. Ярко загорается огонь на башенке и зерна лесопильни. Лишь изредка прорезывает тишь крик айса, слетевшего на крышу. Если в дверь мою не постучишь, мне кажется, я даже не услышу.